Ну, доброе утро. Сегодня третий день. Солнечно сегодня. Вчера был дождь. Сейчас все подсыхает, солнышко светит. Сейчас иду на стоянку. Чехол тоже немножко намок. Сейчас надо будет вытряхнуть и собираться. Остановился перед Ставрополем перекусить немножечко. Тут что-то уже еду, а не завтракал. На завтрак только был кофе. Вот, тушеночка с картофельным пюре. Скипятил, заварил, вот прям много заварил, так уже наелся. Там в Ставрополе дождь, сейчас пока обедаю, как раз таки он немножко там подуйдет куда-то там, рассосется. Так что два в одном. Машины едут там. Мокро, тут уже дождь был, дорога сырая. Тучи там позади. Точнее, не позади, это скорее впереди. Позади-то как раз таки вон там хорошая погода была. Солнечно там было. Сижу, ем. Собака там лает. Вот через некоторое время еще там две пришли. Поли уже полаяли. Смотрят, я на них не реагирую. Они такие развернулись, ушли. Наверное, они подумали, что свой. Ну его нафиг. И ушли. Так, все, пообедал. Надо теперь выехать из этого Ставрополя и дальше ехать. Выехать, а в навигатор-то не включил. Зарядку поставил. Ладно, придется еще раз тормознуться где-то. Городок или поселение Михайловск. Прям в непосредственной близости от Ставрополя. Как пригород. Типа, наверное, как Ростошево в Оренбурге. Или как пригородный. Вот прям они один в другой переходят. Пока по нему едем, навигатор как-то в объезд повел. Видимо, то, что там пробка. Объездная Ставрополя. Дождик идет. Хорошо, что отдел бахилы и дождевик. идет дождик. Не сильный, но вся дорога мокрая. Если что-то слышно, то я говорю
поля. Очень много, конечно, в Ставрополе полей, и все они засеяны чем-то. Ну, пшеницей в основном, какими-то такими злаками. Родина зерновых. Если присмотреться, там видны Пятигорские горы. Ну так, все, фотка. О, у меня камера записывает. Хо-хо. Так, пока подъезжал к Ессентукам, дождик уже пошел, поэтому приехал в дождь, заселился в номер. Сегодня еще больше номер. Также холодильник, чайник, уже есть кружечки, чай, то все, шкафчик вам, еду там, туалет, душевая, как обычно. Да, еще забыл сказать, тут же есть балкончик. То есть вот балкончик, дверь. Можно посидеть, чайку попить, глядя на красивые окрестности. Не знаю, что это такое. Не взял с собой микрофон. Но тут так тихо, в принципе, поэтому думаю, наверное, меня будет нормально слышно. Хожу по Ессентукам, тут санаторий Виктория рядом с местом, где я остановился. И так тихо, спокойно, народ что-то ходит, там кто-то ходит, заселяется. Прям это какое-то такое умиротворение. Глаза отдыхают от такого количества зелени. Птички поют. Зашел в источник Ессентуки 4. Попробовал водичку. Там есть Ессентуки новые, есть Ессентуки 4 новые. Честно говоря, повкуснее. 4 она прям отдает этим, как сероводородом. Здесь в парке, видимо, народ ходит, но есть не очень популярное место. Какая-то ротонда Ариадна. Посмотрим ее. Вот такая полусферическая конструкция. Для чего она, непонятно. Видимо, просто для красоты глаз, потому что она ни от чего не защищает. И вот, видимо, можно было подходить вот сюда и наблюдать
за тем, что происходит в самом парке. Очередные тропы, именно исторические. Тут смотровая площадка. Тоже с которого открывается вид. Это источник. Там минеральная вода. Попробовал. Ну, такая же. Номер 4. Вот такой парк здесь. Здание Николаевских ванн, грязевых процедур. И когда проходишь мимо, действительно чувствуется такой неприятный, опять-таки, сероводородный запах. Почему он с грязью присутствует, этот сероводород, надо почитать. Ставить потом историческую справку. Видимо, кто-кто, а Николай II любил помыться. Потому что это вот его ванное здание императора Николая II. Причем там есть верхние, нижние. Интересно, как там внутри, но снаружи весьма впечатляющий, крупное такое здание, красиво сделано.